Бюджетный аналог Dyson. Я жертва маркетинга. Как только у всех появились Dyson, я тоже стала мечтать о нем. Затестив сам Dyson, я поняла, что моему типу волос он не подходит. Они тяжелые, толстые и ровные, поэтому локоны не держатся. А вот у Борг совсем другое дело. Их фен-стайлер намного мощнее, как по мне, куда удобнее в использовании. В комплекте одна насадка для фена, а еще две для объема и локонов. Я до этого почти никогда не укладывала волосы, ведь на плойку это очень сложно. Брюки отекают, я часто ставила ожоги. А тут за 15 минут идеальная укладка. Фен все сделал за тебя сам. У меня все хорошо держится и без фиксации, но с пенкой или лаком эффект до 4 дней. А еще у фена очень классный и стильный расцвет. Так что очень советую, если у вас густой волос или хотите сэкономить. А как вы укладываете волосы?